Это храп Максика. Максик храпит. Да что ты? Такой серьезный пацан. Спит тут. Ну, как храпим. И что-то лапки шевелятся. Это вот Рыжик. Он тоже тут спит. Пристроился. Да, вот так они тут спят. Улеглись. О, да, еще надо тут зевать. А Мотя, вот она тут отдельно спит. Вот она как спит. Не помещается в кровать. Да, Мотя тоже храпит. Ну-ка. И Мотя храпит. Хорошо.